Привет, комментарии читала, сидит. Пинула телефончик. Нет, я добилась. Так, это белье, магазин белья. Из этого кривого рога прислал тебе подарок. Спасибо, Лолика. Подивись, что там. Так, и тебе еще. Я вчера не додал. Не Прекращай. Ну, что прекращать? Сотни не, не хватило. А 100 доларів, тобі гонорар за зйомки. Іще. А що ви вже піони викинули? Вони тут вже такі бачиш і Що це за одні ночі? О, то так. Да. А ви на балкон їх ставили чи в кімнаті були? Вони зразу тут, а потім я на балкон вже ніч поставила. Розуня поміняла, все поміняла. Жесть. Держи Держі навіть. Що? Оттуда. это магазин с кривого рога белья очень хороший когда-то что, вчера... они что-то маме высылали да я ссылочку на инстаграм ребята оставлю очень красивая какая-то пижама тебе померишь ой красивая какая Анализа. Ну должно... Тут, мне кажется, что это все. Ой, штаны ты такие. Ух ты. А да красивая, Лень. Ой, боже. Там и шорты есть, ой, типа трусы. Ой, ой. Спасибо, спасибо, Лень. А великолепно. красивая картина... Это качество хорошее. Ты скривого рога, ребята. Дякую, вам. Помирись. Ну, помирись, я выйду. Ой, боже, один, опять. один, а что, Хаймо? Подивимся. На два на игре не едем. На два на игре. Ребята, вчера так было плохо. Это жесть. Просто жесть. У тебя после батла там все вот так вот. Вот эта вся часть правая. Это правая, да, под ребром идут. И вот это такая, блин, боль была. прям так. Где-то до трех, до четырех, до пяти даже утра не спал. Крутился, крутился. И лежа, и сидя, и так, и сяк, и повернусь, и развернусь. Ничего, я колбасы не ел, кусочек селедки, скумбрии съел вот этой вот. вот. Вот эти помидоры ел, может быть, помидоры. Голубцы, правда, съел. Голубцы, картошка, салат. Прям такое, я что я что-то прям такое ел, я даже не знаю. Это вот торт съел один маленький кусочек и второй. Ничего, ни черта не что есть? Утку. Кризми, давай я поставлю дам тебе. Не надо. <свес> Вчера больно было страшно чего больно? А, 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 а то, что ты на нервничался. И в пять вышел да на Нет, нет, Другого это после... от бушка... жратвы. Ну что ты, а что ты поедешь? Так, это на нервничать. Картошка вкусно зина приготовила. Все нормально там было. Все хорошо. А ты чула? Кого? И я. Ну да. Я бачула. Чула я ей ее то сказала. Ну сказала я, ну сказала. Хорошо, я брешу. Ох. Типа, ну вот это таки. вот это таки. Хороший костюмчик, ребята, сейчас я покажу. Спасибо, спасибо Велика, спасибо, спасибо. Тут еще надо килограмм пять сбросить, конечно. Не разжираться, а то не влезешь в него. Ну ты не иди сюда, я... не, не заходь сюда. Пожалуйста. Давай, давай. Я покажу, ребята. А вот магазин. Helen's Style. Отправка все дня, причем через лоб. Разное-разное жилье, ой, жилье, белье. Турецкие вот эти вот, вот пижамки, видите, они под шорты идут. Новинка. Вот так. Вот разные. Вот цвета разные. А ну. Не, не, сама, я бы я же в трусах тяжко. Не. Ну нет. Нет, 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 нет. Да покажи, что ты. Да нормально, что ты как дурочка. Ну стань нормально, как стялась вроде. Отойди трошки. Ну и что, что в трусах тяжко? трусах Ну и нормально. Что в трусах в Хорошо. Господи. Красавка. Я ссылку, ребята, оставлю на магазин. Отсылают, куда хотите. Так что еще сожрать такая. Чтобы не сдохнуть. Что здесь? Ты? Утка, наверное, тяжелая, ребята, не. Ну, вчера кусочек все утки. А вот что Пишу черт люди песни поют на днях рождения, а те нажрутся и скандалят. Ну не скандалы, ты, ты бачишь скандал? Угу. И я не бачу. Не Шо, зачем ты, вот что пишут, что? Вот и развязка, весь день сидел, отравлял атмосферу дня рождения, я? Что <coughs> я отравлял атмосферу? Даже Зина офигела от его подлости. Да, самого посмотрел, а что гадкая Когда я спросил, я говорю, Надя, а что за рецепт картошки, что Зина дала? Она говорит, какой рецепт картошки? Я готова. Я говорю, ну, тебе же Зина дала рецепт. Зина просто мне сказала, что дала рецепт тебе. Какой? Ну, какой? Ну, зи... ну, ты Че... слышала видео, ты, Зина сказала? Мы... я, слышала. Я, я, сказала, и я. Як? Я ей сказала, зашла и говорю, Зина, кажу, ну, вы же сказали. А... Ну, ну, ну... ну, а так что я, делаю? А мені там 65 років мені Зіна дала рецепт картошки. Не, не Отож, розумієш, так не треба нікого. Я взагалі не люблю, як хто мені допомагає готувати. Не люблю. Ну я, вона мені нічого не допомагала, вона мені да, посуду спасіба, Зіна спасибо, принесла. І от то картошки не вистачило, а я вже була два рази. А вона каже, Зін, зайдете, купите картошки. Все. Лучше нікого не приглашай, я взагалі люблю сама готувати завжди. Мені ізолію своєю. Все. Вот с именно, у, у него а у него Нам не надо не, сказать. а сказать. Я глянула на Олю. А, а... по факту какая подлость. Я, наоборот потом видео пересмотрел. Слышу, да, Зина, может ошибся. И, наоборот сказал, да ничего она не говорила. Сказала, что картошку купила. Mm -hmm. Так а что я? Никакой скандал сделал. Ой, сандал. Не, какой-то скандал. Ну то я скандал сделал? Успокойся. Проехали. Бред какие-то. раз. Я благодарна всім, хто повітав мене з днем народження. Всім, всім всім благодарна, дякую величезне. І за хороше, за погане. Да, Хорошої усім не будеш. Спасибо, дівчат, вам величезне. Усім. Усім моїм, всім моїм у недогарках дуже багато вчора. Вайбер, красний, телефон, красний, навіть сьогодні дочитувала. Всім велике дякую, всім всім. А я, мене так не треба Я, яка я є, така є. Лучше було б більше таких людей було, як я, чим отих сплетниць. Как в Ютубе, да? Да. Да. Mm -hmm. А осуждать не надо. Надо, думайте за себя, балакайте. Сапел, а вот это, что ты будешь. Oh. А. И киски. А вы, вы, вы собакам яким отдать. The собаки еще и подавлятся. да, не чуди подавлятся. Так они, вот эти собаки, что били свежего мяса, они же не едят, они же привыкли до свежего мяса. Mm -hmm. Выкинуть, выкинуть все. Какая хорошая. Ты хочешь посмотреть? Нет, спасибо. <coughs> может, кому-то дашь? А? Может, вышлешь кому-то? Давай, вышлем. На новую почту. Да? Ну, может, кто-то хочет заберет тут. Да, а ты долго еще вчера был? А холодец а? Да. Сейчас, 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 сейчас. Да чего так плохо чат, черт, я сегодня да, хлеб не ел. На тарелку мне пусть тарелку. Да. И туда. да. Ой, все баланс, бутылка, что Василина шукала, бутылка. Нашла эту бутылку. Вчера все говорят вкусная картошка. Шо, Шо Да, вчера все говорят вкусная картошка. Я а сидел я возле Дины. Я говорю, что Алина, какая вкусная картошка, это вы готовили? Ну, бы она яйца не ставится, я готовила. Ну, то яйца она приготовила. Компот она приготовила, сварила. А? Компот она сварила. Да, компот сварила она, сказала мне Варик. Вот. Ну, скажи, не, я, я картошку пряла. Ну, Я думаю, что ты. Кажа, не, я сказала как. <laughs> Действительно. Надя в 60 лет сказала, как катушку готовить. Это точно. Ну и все, потом же хвалять, ну, за там, за сказал, все хвалят. Ну, ну, что там ну, началось. ну, Не ну, Не, ну, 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 началось. Что я спровоцировал? ну, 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 сказала, что я сказала. Рецепт. А какие когда картошки рецепт надо? Ну может, Может это протушить, если вы не знаю. Я... Как... зачем мне тушить? Я вообще еще ну, люблю картошку вкусно. молодую, чтобы только маленькую такую, масенькую картошку почистить, отвалить, а потом прижарить на масле и чесночком вот так сверху трубку. Ну было вкусно. Да, вот это я люблю. А это так я просто масло много кинула, я вот эту картошку пачку масла бахнула. И сметаны не ложила, я сметану не захотела. Если бы хотя бы сметана была домашняя, ну а я не знаю. Ну и все. И я хорошо понял. так вот... Так, что это подла, что вы херню пишете. И вот так перекала-шматала, перекала-шматала. Как подла, сам как подла. Да, с Надей поступили подла. Ага. Ого, как? В чем подлость? Это пишут. Ага. Да, Им пишу. считается, что подлость. Мне просто меня ненавидят, поэтому. За тебя за что ненавидят? А, за что? А за что тебя ненавидят? Вот скажи мне, как вот я, я за, за я успеваю успех Ненавижу, как? За успех? Я вот спеваю, что ненавижу и люблю, че как? Ну вот. вот. что -то. за что ненавидят тебя? Ну не знаю. Ненавидеть и дивиться, дивиться, писать, писать. писать. Зачем? Ну, это он вот, слепые, че дурные. Что, Зина? Сама Зина говорила, что купила картошку. Зачем их сталкиваешь? Ты самая лучшая некрасивая себя ведешь, отвратительно. И 171 лайк. А Зина сказала, что это она. сказала, Нади, как приготовить картошку? Зина Брыхуха. Ну, так вот, так вот, так вот, так вот, если он что не, не провоцирует? Я за рецепт спросил. Дочитай. Боже мой. Ну, зачем ты, ты, как... ты читаешь? Надя бессовестна. Ну, Надя, Надя все время бессовестна. А чем Надя бессовестна? Скажите мне, чем Надя бессовестна? Любит сталкивать лбами. Какими лбами? Зачем? Тебе и так смотрят. Ты гнобишь людей. Боже, ты дура. Садишь, мальчики, это вы что? Нина может картошкой педалить, и... Мерзкие Мерзкий провокатор. Картошечка педали тебе? Позорники, боже. Выключи, Выключ. Ну, Так а что я не пойму что? сделал? Не ну так. то ничего ты не сделал, все нормально. Все хорошо. Да. Так ешь, ешь. Художник, Странные люди. Подонок редкостный. Okay. Ну, короче, <coughs> завистливые люди. Зачем контент, денег, да. Без этого... Что? Зачем, Самвел, что ты сделал? Че? Ну, че, на день рождения устроил скандал, злопамятный, неблагодарный. А, че, а че злопамятный? чем че, не, злопамятный? Ничем не неблагодарный. Но а если бы так сидели, все сказали, боже, сидели как на похоронах. А так, дивитесь, Я как говорю, хорошо. чтобы вы обсуждали. Да, а вам, бачите, как хорошо. И вы там что-то попишете и... и... Так эти кобылы, лезут в ТикТок, я их там блокирую. Это за Димуга. Чокнуть Вот именно. Вот вы же не соображаете. Заметили, как сначала сам спровоцировал. Вы же не, <как> не слышали начало скандала. Вы же не знаете, как началось. Просили за рецепт картошки. Я говорю, так Зина ждала Надя. Надя, что за рецепт? Я говорю, как Зина, я готовила. Я говорю, так, ну ты же Зина тебе сказала рецепт. И все, что я спровоцировал. Обычно мне не надо ничего и сказать. Да, потом сам же пытался, да, потом я послышал, я думал, может я ошибся. И я услышал за столом, ты что ты Зина не говорит. Я говорю, что нет, нет, Надя, все нормально. Нас Зина не сказала ты... ничего, она просто купила картошку. Я ошибся, говорю. Ты лучше понимаешь, что ты... Я даже наоборот пытался это. Я сама сбегала за твою картошку и все. Я не люблю... А заметили? Конечно заметили. Только вы понимаете через блядь, свое восприятие конченых людей. А я человек нормальный, в отличие от вас, конченых. Успокойся, ешь. Ешь и Надо, чтобы ты жопу показала ему этих... этих. Чтобы я показала? В новых колготках. Пижаме. Ты кажешь, показала, же показала, да? Ну, забудь. Или показать, как Яся. Как як Яся, як яся показати. Страшные люди. Перекрутить, перебрешить, блядь. Вывернуть по-своему, что я скандал. Какой скандал? Надя, как услышала, что Зина дала рецепт, стала орать. Так я за справедливость. То, что ты... И я. Ты правильно сказала. Самел не брешет. Вот правильно да. ты сказала. Да. Угу. Так, да. а що, я так і сказала. Саме не бреша, я вже думаю, блін. А я за справедливість. А на що кричать і тут згадувати Марину? Не треба Марину трогати. <звук> так. А те, що все нормально, все добре. Все все. День народження пройшло добре. Все. Раді Бога. Все прекрасно.

Який сахар сьогодні? 40? Не, не да, Я так. Не да, так. Як не вийшовся? Та да, так, як ото колю, колю нічого, і просто. Вона колола, вона колола, колола, шмигала, шмигала, віхла. Зіна в нас була сьогодні. ми її позвали. А що ви не могли проколоти? Зіна була в нас, ми її позвали, ми поліли, пили чай. Я бутылку вашу нашла. Где? Да. Он вот там был, на кресте положила. А -а -а. Вот а там была закидана... О, да, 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 да. А где да. ты ела? Он на кресте, вот давай сюда, я набору. Вона, ну, тут Жасные вода есть. Люди. есть ну давай. Это вода. Неприятные люди. Я тебе написала, ты бачил? Да, бачил рецепт очень вкусный. Вот все, Василина. Я туда. Туда внесу. А, да, хорошая. Вона що в столом А що там ти? Що там ти, оці рулетики? Що це там гили той ці рулетики? <гадування> і я їх протушила, і я їх тушила. Ти що я т... перший день протушила, потім... Ну не як сохів. Туди надо жир ложить, надо сальце надо было сейчас лечком положить. Вот тут оно такое было. Так а, не надо там, готов. а я грибы положила и сыр твердый. Она вот. засохла за это как так, вот так ну, чё, Я, же не... его горячим подала. Так ну, ты не надо. гели... Нет, это я уже смеялся. Наготовила, <laughs> скажу, крученики, блядь. Лидогарский, полставский, да. пирятинский, что я там казал. Вот для смеха. Давай, шо, шо, Самбел так себе ведет за столом, а кидает мясо, кидает мясо, по столу бьет мясо. мясо. Прекрасно, а. ведет Санбелка за столом, не трогайте Санбела. Да. Давайте уже на меня, Самбела не трогайте. А мне не похер, что що... що... на меня не что есть, что не Деньги заработал я... на них и до мені свидания. На одному, на одному, мені... Сам... Деньги на ваших комментариях заработал и пошли нахуй, свободны. Вот там есть ответ. За такое хамство. За то, что тупорылые. А нормальные люди. Сюда со мной. Понятно? Чайку не, хочешь, ага, не, Надь, не Нет, хочешь. не Не. Ну, Тебе понравился, то мне киевский. Не, спасибо. Не, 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 вези на игрень на мигрень. Все. Ой. Поедем туда, где звери. Какие звери? У вас я меня сегодня при хорошем месте. Да зверюшки. Как так и чешуну там. Жазиной лавочке есть, все хорошее. Что кажется? А? Что кажется? Ну, чтобы туда поехать, без зверюшки. А что ты сама не хочешь тут? На Игрень едем, на Игрень А что будете делать? Не знаю что Каждый раз Игрень В тот раз приехала Васильевна, мама ну не хочете, ну лежите дома, а мы съездим Ну лежите дома А мы съездим, Света вам звонила Сказала на сколько приедете Сколько ставить картошку Лежите, мы мотнемся и приедем Ольга Леонтівна карти грати, він казала. В Андрія в трансляції. Шо? Ольга Леонтівна жде вас у карти грати. Ольга Леонтівна, трансляція Андрія була. Вона жде вас у карти грати. Ольга Ліонтівна. Ви поняли? Не поняли? Що вона зробила? Жде вас у карти грати! Андрій вчора казав, приглашував. Тут все а до в меня, кажется. А что будет дома? Проезжайте с карты yeah. Может их поменять не знаю. Давайте, Анна. Ну. Ага. Что снялось? Uh -huh. Вот блядь. Uh -huh. Может поменяли батарейку. <говорит> <говорит> Ну давайте сейчас поменяем. Сейчас mm -hmm. я хочу mm я... -hmm. Давай, Давай Чтобы я чула, чтобы буду. Они mm -hmm. ну, плохо mm -hmm. сейчас. Так. Вот там коробочка. Вот это вот все. Да, да. Давай, давай сюда. Там может есть такая mm -hmm. шоупа. Mm -hmm. А ну нафиг. Нафиг, а я, щас... я щас... сейчас. Я сейчас. сейчас вот все один. Сейчас Надя, где поделимся, что тут. Что тут трогается. Так, все це целенький. все mm -hmm. целенький. А чё воно, ну, собака, чего не и должно так подать, это а? вся... вся фигня. Пошёл делать. Платьечко, я вот так поеду. И вы. А вы дай оденете. Вчерашний день. Mm Чтобы -hmm. тогда уже заразу. Всасываю. Вчерашний. Вот это вот стало все. Да, да, то дальше. Надеюсь. Нехай там не тронет.